В ремонт принесли ноутбук Lenovo V155. Проблему вы, наверное, уже услышали. Ноутбук очень сильно гудит. Завывает так, что работать невозможно. А вот как работает кулер в открытом корпусе. Это вообще ужас. Oh my god. Шумит страшно. Ну а чистка от пыли и замена термопасты тоже не помешает данному ноутбуку. Что мы и сделаем. Давайте послушаем, как он работает после чистки. К сожалению, чудес не бывает. Он все равно шумит. Так что 100% придется менять кулер. Приехал новый кулер. Это, конечно, не оригинальный, но поставим, посмотрим. Давайте их сравним. Видите, на оригинальном более часто идут лопасти. Немножко отличается он. И фирма другая. Но других вариантов нету. Ставим такое. Подключили кулер. Вот так он работает при максимальной нагрузке. Сейчас покажу температуры в AIDA. Включил полную прожарку. Стресс-тест на GPU тоже включил. Я думаю, разницу с предыдущим кулером вы услышали. Результат есть. Так что вот что может дать замена кулера. Это очень эффективный метод. Спасибо за просмотр. До новых встреч.